Приближается праздник 14 февраля, День всех влюбленных, и многие из вас ломают голову, что же подарить своей половине в этот день. У меня есть идеальное решение для вас – это паровой 3D-камин, который создает уютную и романтическую атмосферу. Представьте, как замечательно будет провести время вдвоем, наслаждаясь танцем пламени и неспешной беседой. Паровой камин – это не просто роскошный предмет интерьера, это символ любви, уюта, тепла и заботы друг о друге. Это подарок, который будет радовать вас и вашу половинку каждый день. Поздравляю вас с наступающим праздником любви и желаю вам теплых, романтических и приятных вечеров вдвоем. До встречи на канале.